Ветер снится к важным переменам в жизни. Также подобное сновидение предвещает интересное путешествие и появление новых увлечений. Ледяной ветер снится к тяжелой болезни. Сырой – к предательству друга. Горный ветер снится к улучшению состояния здоровья. Морской – к поездке на курорт. Для трактовки вашего сна перейдите по ссылке в описании, задайте свой вопрос и получите ответ бесплатно. Благодарим за просмотр. Подписывайтесь на наш канал.